Представьте, фермер выходит утром на собственное поле и видит, что корова провалилась в дыру прямо в земле, на которой она паслась всю жизнь. Внизу узкий, идеально сохранившийся тоннель, вырубленный руками человека столетия назад. Таких тоннелей в одной только Южной Германии и соседней Австрии насчитывается около 2000. И вот что по-настоящему странно. Ученые изучают их почти 1,5 века и до сих пор не могут сказать, для чего они были созданы. Сегодня мы пройдем по земле Баварии, от загадочных подземных ходов и средневековых тюрем под ратушами до города, который веками не подозревал, что стоит внутри кратера от метеорита. А в финале мы вернемся к тоннелям, с которых начали, и честно признаем, даже находка 2026 года не дала ответа. Готовы спуститься туда, где Земля хранит больше, чем кажется? Начинаем! Если вы досмотрите этот выпуск до конца, вы поймете, почему даже сегодня, в эпоху спутников и лазерного сканирования, обычное баварское поле может скрывать то, что наука не способна объяснить. Подписывайтесь, чтобы не пропустить, куда мы заглянем дальше. Бавария – самая большая из федеральных земель Германии, известная своими альпийскими пейзажами, многовековыми пивными традициями и замками, которые давно стали символом всей страны для миллионов туристов. Но за этим открытым, тщательно сохраненным историческим фасадом скрывается совершенно другой слой реальности, тот, что находится не на поверхности, а под ней. И именно туда мы отправимся в этом выпуске. В сельской местности Баварии и соседней Австрии разбросаны загадочные подземные сооружения, которые по-немецки называются «Эрдшталь», буквально «земляное стойло» или «место в земле». Их насчитывается порядка 2000, около 700 в Баварии и 500 в Австрии, и еще несколько десятков во Франции и Великобритании. Это очень узкие, овальные в сечении ходы высотой чуть больше метра и шириной не более 60 сантиметров. Взрослому человеку приходится пробираться по ним практически на четвереньках. У каждого эрдшталя есть лишь один вход, тщательно замаскированный среди кустов или под фундаментом старого дома, и ни одного запасного выхода. Внутри ходы соединяются друг с другом особенно тесными участками, которые исследователи называют шлюпф, буквально проскок. Чтобы перебраться из одного коридора в другой, нужно сначала проползти под низким порогом, а затем втиснуть плечи в вертикальную щель и протолкнуть себя вверх. Это сооружение настолько неудобно физически, что напоминает скорее ритуальное испытание, чем что-либо практичное. Первое серьезное научное исследование этих тоннелей провел бенедиктинский монах по имени Ламберт Карнер еще в 1878 году, когда местные фермеры начали натыкаться на входы во время распашки полей. За следующие 30 лет Карнер при свете свечи обследовал и задокументировал свыше 400 подобных ходов, описывая их как странные извилистые проходы, где можно протиснуться вперед лишь подобно червю. Самое тревожащее во всей этой истории – это то, что внутри почти никогда не находят вообще ничего. Ни оружия, ни посуды, ни человеческих остатков, ни следов хранения еды. За 1,5 века исследований ученые собрали лишь горстку находок на тысячи раскопанных тоннелей, и каждая версия их назначения разбивается о собственные неудобные факты. Версия про укрытие от опасности не работает, потому что единственный вход без запасного выхода превращает тоннель в смертельную ловушку при первой же осаде. Версия про погреб для хранения тоже не сходится. Многие ходы расположены ниже уровня грунтовых вод и периодически заполняются водой, особенно зимой. В местном фольклоре эрдштали получили причудливые имена. Шрацлах, что означает «дыра гоблина», или Альраунхёле – «пещера мандрагоры». По легендам, их вырыли эльфы или гномы, которые будто бы продолжают там жить.
Один австрийский архивист, потративший на изучение этих ходов более 34 лет жизни, в сердцах называет любые мистические теории чистейшим вымыслом. Но даже у него нет окончательного ответа, лишь предположение, что это были обычные укрытия, выкопанные во время средневекового освоения новых земель в XI веке. Есть и третье направление теорий – религиозное. Некоторые исследователи предполагают, что узкие проходы могли символизировать родовой канал, а сам акт протискивания через тесный шлюпф служил своеобразным ритуалом духовного перерождения. Человек буквально заново рождался, выползая из земли на другом конце прохода. Другая версия связывает Эртштали с верой в промежуточное состояние души после смерти. Будто бы эти подземные камеры служили временным пристанищем для душ умерших на пути в иной мир. Ни одна из этих гипотез не подтверждена ни единым письменным источником того времени. Историки нашли лишь одно официальное упоминание самого слова «Эртшталь» в документе 1449 года из австрийского городка Аспарн, где этим словом просто обозначили участок земли, под которым проходил тоннель. Ни слова о его назначении. Расположение тоннелей добавляет загадки еще один слой. Их обычно находят в подвалах старых крестьянских домов, рядом с церквями, кладбищами или на пологих склонах у леса. Подобная закономерность наводит исследователей на мысль о некой, на удивление, единообразной культурной практике, охватившей огромную территорию Центральной Европы. Но единообразие самой формы тоннелей лишь усиливает контраст с полным отсутствием единообразного объяснения их смысла. Один немецкий археолог придерживается особенно смелой версии. Он убежден, что некоторые из этих систем гораздо древнее Средневековья и относятся еще к эпохе неолита. А отдельные участки сети могли тянуться по всей Европе, от Шотландии на севере до Турции на юго-востоке. Большинство его коллег относятся к этой гипотезе со скепсисом, поскольку убедительных датировок, подтверждающих столь раннее происхождение, пока не существует. А сходство формы тоннелей в разных регионах вполне можно объяснить просто похожими техниками ручной выработки грунта, а не единой древней цивилизацией строителей. Спор между этими позициями продолжается на ежегодных конференциях рабочей группы по изучению Эртшталей, где исследователи делятся новыми находками и продолжают спорить, не приходя к единому мнению уже несколько десятилетий подряд. Самая свежая находка случилась совсем недавно. В начале 2026 года археологи земельного управления по охране памятников Саксонии-Анхальт, готовясь к строительству ветряной электростанции возле города Райнштедт, наткнулись на неолитический ритуальный ров возрастом в 6000 лет, принадлежавший культуре Баальберге. Углубляясь в исследование, они обнаружили, что прямо в стенку этого древнего рва, спустя тысячи лет после его создания, кто-то прокопал классический Эртшталь. Внутри нашли подкову, скелет лисы, кости других мелких млекопитающих и слой угля на дне, указывающий на короткий и не слишком интенсивный костер. У самого узкого места входа камни были уложены явно намеренно, словно кто-то сознательно перекрыл доступ внутрь. Радиоуглеродный анализ датировал тоннель X-XIII веками. Руководитель раскопок прямо признал в интервью, что находка ставит больше вопросов, чем ответов. Почему скрытый проход выкопали именно в границах языческого захоронения возрастом в 6 тысячелетий? И что заставило людей Средневековья выбрать именно это место? По словам того же археолога, в самой Саксонии-Анхальт прежде было известно лишь около десятка подобных находок, заметно меньше, чем в Баварии или Австрии, что само по себе вызывает вопрос, связана ли эта разница с реальным распределением древней практики или просто с тем, что в этом регионе тоннели пока находили реже.
Ученый осторожно отметил, что назначение каждого конкретного эртшталя может отличаться от случая к случаю. Возможно, перед нами укрытие на случай опасности, возможно, погреб для хранения, а возможно, некое подобие христианской часовни, выкопанной прямо в земле. Скудность находок внутри самих тоннелей делает любые твердые выводы крайне затруднительными. И исследователи прямо признают, что окончательная интерпретация конкретного эртшталя у Райнштедта станет известна лишь после полноценной научной публикации, работа над которой еще продолжается. Это лишь первый из 8 объектов нашего путешествия. И тот самый горизонтальный вопрос, который мы пронесем через весь выпуск. Можно ли вообще сказать, что мы знаем Землю, на которой стоим, если спустя 1,5 века исследований самая обычная находка под Фермирским полем продолжает ставить ученых в тупик? Если эртштали прячутся под полями и пастбищами, то наш следующий объект скрыт в самом центре одного из крупнейших городов Баварии, прямо под зданием городской ратуши. Когда в 1322 году в Нюрнберге построили новую ратушу, в ее подвальных сводах сразу предусмотрели следственную тюрьму. Сегодня это место называют дырочными тюрьмами. 15 камер, в которых подозреваемых держали до суда в условиях XIV века. Каждая камера представляла собой помещение размером 2 на 2 метра, без единого источника света, в полной темноте. Название «дырочные тюрьмы» возникло не случайно. Маленькие смотровые отверстия в дверях камер, через которые охрана могла наблюдать за заключенными, и сами крошечные оконца под самым потолком, едва пропускавшие воздух, создавали у узников ощущение, что их держат не в комнате, а в обычной дырке, выкопанной в земле. Заключенные здесь содержались не как осужденные преступники, а как подозреваемые, ожидающие суда. То есть человек мог провести недели или месяцы в полной темноте и духоте этой камеры, даже не зная заранее, окажется ли его вина доказанной. Рядом с камерами сохранилась квартира тюремного надзирателя и пыточная комната, где до сих пор висят инструменты для растяжки суставов и удушающие петли. Напоминание о том, насколько жестоко здесь обходились с подозреваемыми задолго до того, как кто-либо успевал доказать их вину. Сегодня посетители могут спуститься туда на экскурсию и своими глазами увидеть условия, в которых содержались люди 7 столетий назад. Буквально в 300 метрах отсюда скрывается второй подземный мир Нюрнберга, гораздо менее зловещий, но не менее впечатляющий по масштабу. Это так называемые фельземгенге – сеть узких коридоров, вырубленных в скальной породе под старым городом. В XIV веке здесь работало около 40 пивоварен, и городской закон обязывал каждого, кто варит пиво, иметь собственный погреб для его хранения. Так возникла обширная сеть скальных подвалов на нескольких уровнях, которая сегодня занимает свыше 20 тысяч квадратных метров. Крупнейший подобный лабиринт во всей Южной Германии. Спорная деталь, которая придает этому месту дополнительный вес. Во время Второй мировой войны, когда Нюрнберг подвергался массированным бомбардировкам, именно эти скальные погреба превратились в одно из крупнейших бомбоубежищ города, спасая жизни множества горожан, прятавшихся среди тех же сводов, где десятилетиями выдерживалось пиво. Сегодня часть этих коридоров снова используется по своему первоначальному назначению. Здесь хранят и выдерживают традиционное нюрнбергское красное пиво, а посетители могут спуститься на экскурсию с дегустацией прямо в погребах, которые когда-то защищали город от авиаударов. Получается, что в радиусе нескольких сотен метров под центром одного баварского города соседствуют тюрьма для подозреваемых, орудия пыток и крупнейший в регионе пивной лабиринт, ставший бомбоубежищем. 3 совершенно разных подземных мира, существовавших друг над другом или рядом друг с другом на протяжении 7 столетий.
Конкретная деталь, которая показывает истинный масштаб скального лабиринта. Общая площадь Фельзенгенге составляет более 20 тысяч квадратных метров, распределенных по нескольким подземным уровням, что делает эту систему крупнейшим лабиринтом скальных погребов во всей Южной Германии. Сегодня для посетителей организуют разные форматы экскурсий. Можно отправиться на дегустационный тур, который завершается пробой традиционного нюрнбергского красного пива в подземной биротеке, а можно выбрать более атмосферный маршрут, надев защитную каску и взяв в руки фонарь, чтобы пройти по темным сводчатым коридорам, слушая местные легенды о городе. Отдельный формат экскурсий рассчитан специально на детей. Поиск потерянного сокровища вместе с гидом, который проводит их через те же самые коридоры, где взрослых ждут истории о пытках и затемненных бомбоубежищах. Если Нюрнберг скрывает свой подземный мир под единым историческим центром, то наш следующий город прячет нечто гораздо более масштабное и при этом гораздо менее заметное снаружи. На берегу Рейна стоит город Оппенхайм, который на первый взгляд выглядит совершенно обычным. Готический собор, мощеные улочки, пивные. Но под этими самыми улочками скрывается лабиринт тоннелей и подвалов общей протяженностью свыше 40 километров, то есть более 25 миль ходов, прорытых на протяжении столетий и почти полностью забытых к 20 веку. Заново эту систему обнаружили только в 1980-х годах, когда городские власти начали систематическое исследование подземного пространства под историческим центром. То, что они нашли, оказалось куда сложнее простого винного погреба. Средневековые строители, обозначая границы собственности, вырубали в породе характерные ниши с треугольными сводами, похожими на крошечные крыши. Если ниша была прямоугольной формы, это означало, что соответствующий тоннель принадлежит жилому дому наверху, а не церкви или городской администрации. Под главной городской площадью археологи обнаружили резервуар для воды, построенный уже в 1940-х годах, в разгар Второй мировой войны. Еще один слой использования, добавленный спустя столетия после того, как первые тоннели были прорублены вручную. В одном из боковых коридоров был найден металлический футляр для оказания первой помощи, оставшийся со времен одного из военных конфликтов, прокатившихся через регион. Молчаливое напоминание о том, что подземный мир этого города использовался не только для хранения вина, но и для выживания в самые тяжелые моменты его истории. Человеческий момент здесь особенно показателен. Целое поколение жителей Оппенхайма выросло, даже не подозревая, насколько обширна сеть тоннелей у них под ногами, пока систематические исследования 80-х годов не показали подлинный масштаб подземного города, скрытого под обычными мощенными улицами на берегу Рейна. Конкретная деталь, добавляющая этой истории глубины. Исследователи обнаружили, что отдельные участки тоннельной сети были перестроены и расширены в разные исторические эпохи, а не созданы единым замыслом. Где-то прослеживаются следы средневековой каменной кладки, где-то более поздняя кирпичная облицовка, а где-то совсем недавний бетон военного времени. Получается, что подземный Оппенхайм представляет собой не единый археологический памятник, а слоистую структуру, в которой каждое поколение жителей добавляло собственный фрагмент к общей сети, по большей части не имея полного представления о том, что находится рядом с их собственным участком. Местные краеведы отмечают любопытную деталь. Некоторые из старых жителей города еще помнят рассказы своих бабушек и дедушек о подвалах, которые куда-то ведут, хотя в детстве сами заходить туда боялись. Подобные семейные истории, передаваемые из поколения в поколение, без всякой документальной фиксации, во многом помогли современным исследователям сориентироваться, где именно стоит искать новые, еще не задокументированные участки тоннельной сети при дальнейших исследованиях. Мы прошли уже половину пути, и подземная Бавария продолжает удивлять. Дальше нас ждет шахта, где соль добывают непрерывно уже 5 столетий.
И город, который сотни лет не подозревал, что стоит внутри кратера, оставленного падением метеорита. В Баварских Альпах у самой границы с Австрией расположена Берхтесгаденская соляная шахта, одно из старейших действующих предприятий региона. Соль добывается здесь непрерывно уже свыше 5 столетий. И в эпоху, когда этот минерал ценился почти как золото, обладание подобным месторождением буквально определяло благополучие целых княжеств. Сегодня посетители могут спуститься на экскурсию на глубину более 600 метров под поверхностью горы. Маршрут начинается с поездки на старинном шахтерском поезде, узкие вагонетки которого везут гостей сквозь толщу скалы. А затем экскурсия продолжается 2 длинными деревянными горками, по которым посетители буквально съезжают на нижние уровни шахты, повторяя путь, которым десятилетиями спускались сами горняки. В глубине шахты сохранился подземный грот с соляным озером, где специально организованное освещение превращает обычную добычу минерала в почти театральное зрелище. Разноцветные огни отражаются от поверхности, насыщенной соляным раствором воды, создавая эффект, ради которого сюда специально приезжают туристы со всей Европы. Получается, что то самое место, которое веками было суровым промышленным объектом, спасавшим экономику региона, сегодня превратилось в одну из самых популярных подземных достопримечательностей Баварских Альп. Конкретная деталь, которая показывает, насколько глубоко добыча соли вплетена в историю этого региона. Задолго до современной промышленной добычи местные жители ценили соль настолько высоко, что ее часто называли «белым золотом». Обладание соляными месторождениями определяло политическое влияние целых княжеских династий. А право на добычу соли становилось предметом многовековых территориальных споров между соседними правителями. Соляной раствор, который добывают здесь по сей день, выкачивают через систему скважин, пробуренных в толщу горы, а затем перерабатывают на солеварне, расположенной у подножия. Производственный процесс, который в своей основе остается практически неизменным на протяжении нескольких столетий, лишь обрастая современным оборудованием. Если соляная шахта Берхтесгадена показывает, как человек на протяжении столетий целенаправленно использовал подземное пространство горы, то наш следующий объект демонстрирует ровно противоположную ситуацию. Целый город, простоявший на одном месте более 1000 лет, понятия не имел, на чем именно он стоит. В баварском регионе Швабия, между Штутгартом и Мюнхеном, находится средневековый город Нёрдлинген, один из всего 3 городов Германии, сохранивших полностью замкнутую крепостную стену протяженностью свыше 2,5 километров. Первое письменное упоминание города относится к 898 году, и на протяжении более 1000 лет местные жители совершенно искренне верили, что городская котловина образовалась из-за древнего вулкана. Истина оказалась куда более впечатляющей. Около 15 миллионов лет назад в этот регион на скорости около 70 тысяч километров в час врезался метеорит шириной примерно в 1,5 километра, оставив после себя кратер диаметром почти в 25 километров. Удар сопровождался такой колоссальной температурой и давлением, что местная горная порода превратилась в особый минерал под названием зювит, содержащий микроскопические алмазы. По оценкам ученых, взрыв создал свыше 72 тысяч тонн этих крошечных кристаллов. Самое поразительное в этой истории – то, что строители средневекового Нёрдлингена добывали камень для городских стен и церквей прямо из этой породы, совершенно не подозревая, что буквально строят свой город из материала, рожденного космической катастрофой. Шпиль главной городской церкви Святого Георгия, 90-метровая башня, которую местные жители прозвали Даниэль, целиком возведена из этого же зювита и содержит, по разным оценкам, около 5000 карат алмазов. Конечно, слишком мелких и рассеянных в породе, чтобы представлять ювелирную ценность, но придающих камню едва заметный блеск в солнечные дни. Истинное происхождение кратера подтвердили только в 1960-х годах, когда геологи обнаружили в местной породе следы ударного кварца.
минерала, который образуется исключительно при экстремальном давлении метеоритного удара. Геологическое строение кратера оказалось настолько похоже на лунную поверхность, что НАСА впоследствии использовала этот регион для тренировки астронавтов перед миссиями «Аполлон». Получается, что обычный баварский городок с многовековой историей оказался одной из самых ценных геологических площадок для подготовки людей к высадке на Луну. Конкретная деталь, которая хорошо иллюстрирует масштаб этого открытия. Сегодня в центре города работает специализированный музей кратера, где среди прочих экспонатов хранится фрагмент настоящего лунного грунта, доставленный одной из американских лунных экспедиций. Редчайший случай, когда маленький средневековый городок получает в собственное распоряжение часть другого небесного тела, именно благодаря случайному сходству геологии. Каждые полчаса с вершины городской башни до сих пор раздается традиционный оклик ночного сторожа, обычай, сохранившийся с давних времен, когда подный крик должен был успокаивать жителей и подтверждать, что в городе все спокойно. Традиция, которая пережила открытие истинной природы города на много веков и продолжается до сих пор. Мы почти подошли к разгадке нашего главного вопроса. Но прежде чем дать окончательный ответ, нам нужно вернуться туда, откуда мы начали, к загадочным Эрдшталлям, спрятанным в Баварской земле. Несмотря на то, что подавляющее большинство известных Эрдшталей слишком узкие и опасные для туристов, два из них все же открыты для посещения. Эрдшталь Радгеблукен в австрийском городе Перк достаточно широк, чтобы по нему можно было пройти без риска застрять, и сегодня входит в состав местного музея. Второй подобный объект, Эрдшталь на Капеленберге в городке Гросскрут, открылся для посетителей в 2007 году в рамках местного музея Эрдшталей. Спорная деталь, которая лучше всего показывает, насколько глубоко эта загадка укоренилась в местной культуре. Владелец одного из крупнейших известных комплексов подобных ходов в Германии протяженностью свыше 125 метров в какой-то момент построил прямо над ним собственный бассейн. Поступок, который один из ведущих исследователей Эрдшталей публично назвал настоящим позором, учитывая историческую ценность находящегося внизу сооружения. По оценкам того же исследователя, до 90% всех подобных катакомб по всей Баварии до сих пор остаются неизученными и даже не обнаруженными, скрытые где-то под обычными полями, садами и фундаментами домов. История одного жителя Нижней Баварии хорошо показывает, насколько случайным может быть подобное открытие. Рядом с его фермой когда-то стоял замок, разрушенный еще в XVIII веке. И местная легенда утверждала, что от замкового холма уходил тайный тоннель для эвакуации. Вместе с несколькими соседями он на протяжении многих вечеров методично копал и бурил землю в поисках этого хода. Но в итоге единственным, кто не сдался и продолжал копать в одиночку по вечерам при свете луны, оказался один из его друзей. Этот человек в конце концов наткнулся на подземную полость, которая привела в уникальную галерею со стенами, выложенными песчаником. Настоящий Эрдшталь, скрывавшийся под обычным деревенским полем на протяжении столетий, ожидая, когда кто-то наконец проявит достаточно упорства, чтобы его найти. Получается, что ответ на наш главный вопрос не конкретная теория и не финальная разгадка, а честное признание границ человеческого знания. 1,5 века систематических исследований, сотни задокументированных тоннелей, десятки выдвинутых гипотез. И все же ни одна версия не объясняет Эрдштали полностью. Каждая новая находка, включая ту самую, сделанную в начале 2026 года возле Райнштета, добавляет еще один слой деталей, но не приближает нас к окончательному ответу. Бавария на поверхности выглядит как земля замков, пива и аккуратных средневековых городков. Но стоит копнуть глубже, в буквальном смысле этого слова, и обнаруживается, что под самыми обычными полями, ратушами и городскими стенами скрываются тюрьмы, пивные лабиринты, военные резервуары, кратеры от метеоритов
и тоннели, чье назначение наука не смогла объяснить за 1,5 столетия попыток. Каждый из 8 объектов, которые мы прошли в этом выпуске, рассказывает свою историю. Эрчталь, который не сдает своих секретов уже 1,5 века, тюрьма и пивной лабиринт Нюрнберга, существующие друг над другом, забытые на столетия тоннели Оппенхайма, соляная шахта, кормившая целые династии, и город, простоявший 1000 лет внутри последствий космической катастрофы, даже не подозревая об этом. Но объединяет их одно. В каждом случае то, что находится под поверхностью, оказывается куда сложнее, древнее или загадочнее того, что видно на поверхности обычному прохожему. Если вы прошли с нами весь этот путь, вы уже смотрите на самое обычное Баварское поле иначе, чем 10 минут назад. Поставьте лайк и подпишитесь, а в следующем выпуске мы спустимся туда, где Земля хранит еще одну неразгаданную тайну. Какой регион исследовать дальше, решайте вы в комментариях.